И второе назначение. Вот эти плоскости, они отражают тепло внутрь топки, что будет благоприятно сказываться на приготовлении пищи. Ну там хлеб будет хозяйка печь или еще что-то варить. Это то же самое. Видно зуб сверху. Ну а здесь уже зуб полностью выложен, то есть остается такой небольшой зазор над топкой. Так, а это у меня был другой проект. Здесь чем он отличается? Здесь сзади за шамотным кирпичом вот эти два канала соединяются. Вот здесь внутренняя часть полностью выложена с огнеупорного кирпича. Хайло здесь уже. Здесь оно 6 сантиметров, но оно высокое. Это другой проект. Вот он наш. Здесь кирпич выходит вперед на 4 сантиметра. Здесь будет уже полочка. А здесь видно начинается хайло шириной 12 сантиметров в обе стороны. Здесь и здесь. То есть из топки будет горячий газ выходить, через хайло опускаться вниз по вот этим каналам. Сюда и сюда. А по этим каналам будет подниматься вверх. Вот следующий ряд, здесь продолжение хайла. А здесь уже видим, что кирпич вот этот уже начинает нависать, образуя дымосборник над зубом. Ну и здесь полочка выходит еще на 4 сантиметра от нижнего кирпича. Еще, а если отсюда мерить, то на 8. Это вид сзади. Вот здесь еще один ряд хайла. Здесь хайло высотой 3 ряда. Следующим рядом здесь уже будет перекрываться. Видно, что дымосборник идет ступенчато. Здесь особой роли не играет, так как камин с закрытой стеклянной дверкой. Здесь можно плавный скос не делать. Ну и здесь вот получается уже каминная полка. То есть кирпич выступает от этой плоскости на 12 сантиметров. Здесь мы видим, хайло уже перекрыли вот этими кирпичами, навес на пол кирпича. И еще с каждой стороны на 6 сантиметров навешивается над дымосборником. Вот здесь видно, полочка выступает на 12 сантиметров. Ну а это фото показывает полку спереди, как она выглядит. Этим рядом мы перекрыли все каналы, то есть нижние вот эти два колпака и дымосборник все перекрыли. Оставили вот задвижку прямого хода. Ну и вот эти каналы перехода с нижних колпаков в верхний. Этот проект был первоначально сделан под задвижку прямого хода вперед, вот в эту нишу. Мне больше нравится, когда все задвижки спереди, с той же стороны, где и топка. Но хозяин эту нишу хотел использовать по какому-то другому назначению и попросил, чтобы задвижка летнего хода была сзади. Я это переделал, но проект остался такой. Вот. И колпаки перекрываются вторым рядом кирпича. Ну а здесь видно вот это под задвижку выпилено в кирпиче. Это ниша. А вот это как раз уже проект, где задвижка идет сзади. Вот она, эта ниша впереди. Вот полка каминная. А задвижка сзади закрывается. Вот этот кирпич тоже выпилили под задвижку. Вот так вот он выглядит. Здесь задвижка. А вот этот выпил сделан, чтобы можно было туда пальцы сунуть и вытаскивать задвижку, открывать ее. На этом фото уже показан верхний колпак. Вот он
задвижка прямого хода. Вот эти каналы подъемные. А здесь вот это полностью колпак будет наполняться дымовыми газами. А вот в этом месте уже будет выход в дымоход. Здесь выкладываются такие вот столбики, на которых потом и будет опираться перекрыша. Ну а здесь вот эту видно нишу. Нишу решили сделать арочной, то есть сверху у нее должен быть закругленный. Дальше увидим. Вот здесь показано, установлена подвертка, но здесь она установлена на третьем ряду от дна второго колпака. Вот. Наиболее горячие газы будут подниматься вверх под крышу колпака, а холодные, проходя по низу, будут удаляться в трубу. Вот здесь мы уже видим вторую подвертку. Здесь уже на четвертом ряду кладется. То есть основной газ пойдет вот здесь выходить. А здесь наиболее холодный. На этом фото видно, что начали закруглять верх ниши. А это установлены прочистные дверки для чистки дна второго колпака. А это подрезан кирпич для самого верха ниши. Здесь уже колпак заканчивается. Этот кирпич навешивается на четверть кирпича в эту сторону, на четверть кирпича в эту. Вот, и следующим рядом он уже будет перекрываться. То есть по верху все это будет закрываться. Вот здесь мы видим, что колпак перекрыт. Устанавливаем основную задвижку. Над задвижкой будет лежать вот такой кирпич, тоже здесь выпилено. Вот такая вот штука. Для того, чтобы можно было туда вставить пальцы для открывания задвижки. Ну а на этом фото видим, что печь уже готова. Вот тот кирпич, который мы смотрели, вырезанный, задвижка открыта. И тут уже видно первый ряд трубы. Все дверки закрыли. Прочистные, поддувальную установили на место. И на топочную дверку тоже уже поставили стекло. Ну а здесь видно самый верхний ряд каминопечи. Кирпичи сдвинуты на 6 сантиметров. Вот эти подрезаны. И эти кирпичи сдвинуты, получается, для того, чтобы не было сквозных швов. То есть последними двумя рядами все очень плотно перекрыто. Даже где-то если высыпется раствор с предпоследнего ряда, то насквозь свеча не будет. Но здесь видно уже готовую каминопечь. Делал я ее осенью, уже в конце октября, а дом еще построен не был. Поэтому дымоход мы отложили до весны. Ну а здесь я делаю пробную топку. Видео с пробной топкой я уже выкладывал на блоге. Кому интересно, можете посмотреть.